Опа. Точность первого. Так. Заново. Ну ладно, так будет. Бурепульт. Такие люди убираются властью на других. И берут и делают все с вами. Поэтому чего? Это жить с властью. Дон Кихота все-таки... Какой там же? Сейчас ждать. До 7-го. Ну и ты остался с ним. Раздавите там уже.
Ну и последний уровень. О, мой любимый. Ну, уху. Продолжим завтра.